вот, поели, теперь можно и поспать. Ну вот, поспали. Теперь можно и поесть. Ой, а кто тут? Сонная колбаска. Вставать не хочет, никуда идти. Ты своей жизнью доволен? Очень, очень доволен. А ты? Нет. Ну и зря. А почему? Я к ней философически отношусь. Плыли к Марусеньке белый. Спокойной ночки. Что-что? Всем спокойной ночки.